Интересные факты. Выпуск 7. Танки-невидимки. Как появился камуфляж. На протяжении многих столетий солдаты одевались ярко. Пока армии воевали в чистом поле, на дистанциях от вытянутой руки до нескольких десятков шагов, кричащая униформа была необходима, чтобы элементарно отличить своего от чужого в сутолоке боя. Потом оружейники придумали нарезные винтовки, из которых легко можно было подстрелить противника, находящегося в 3-5 сотнях шагов. На разноцветной и броской форме с этого момента можно было ставить крест, но из-за того, что армия штука неповоротливая, сам процесс переодевания солдат занял несколько десятилетий. Время тусклых красок. Англичане перекрасились быстрее всех. Воюя против буров в Южной Африке в конце 19 века, они на своей шкуре почувствовали, что в ситуации, когда почти каждый противник отлично стреляет, ношение красного мундира мало совместимо с жизнью. Новым цветом британских войск стал хаки, пыльно-оливковый. Затем и другие европейские страны перешли на неброскую цветовую гамму, за исключением французов. Они хранили верность синему цвету с красными элементами вплоть до Первой мировой войны. Но оказалось, что даже тусклая однотонная расцветка маскирует не слишком хорошо. Однотонное пятно с четким силуэтом бросается в глаза на местности, которая почти всегда представляет собой мешанину из цветов и контуров. Кроме того, даже небольшие участки ландшафта могли сильно различаться с точки зрения преобладающего цветового оттенка. Логичным решением стало появление узора, состоящего из разноцветных пятен, которые не только лучше подходили под разнообразие окружающего ландшафта, но и деформировали силуэт солдата, как будто размывали его в глазах наблюдателя. Это нужно подчеркнуть. Именно размывали, а не пытались слить его с местностью путем максимального сходства рисунка на форме и окружающей среды. Многоцветная раскраска получила название камуфляж от французского слова, означающего маскировку. А для формы пятен, их размера и цветовой гаммы появился специальный термин – камуфляжный паттерн. Между двумя мировыми войнами разработку камуфляжной окраски поставили на научную основу. В США, СССР, Великобритании, Франции и других странах появились специальные департаменты, школы и институты, изучавшие, как работает человеческое зрение и что можно противопоставить зоркому противнику. В создании маскировочных цветов, кроме военных специалистов, принимали участие художники, работающие в жанрах кубизма, импрессионизма и авангардизма. Задача разработчиков усложнялась тем, что им надо было найти компромисс между качеством камуфляжа и его ценой, не только в деньгах, но и в количестве усилий. Именно поэтому не существовало и не существует отдельной массовой камуфляжной схемы для каждого ландшафта. Общее правило для любой местности – узор должен размывать силуэт, а не растворять его в окружающей среде. В конце концов, общепринятая система маскировочной расцветки сводится к узору для лесистой местности, для пустыни и там, где времена года сильно отличаются друг от друга, для зимнего пейзажа. Аналогично сгруппирован камуфляж World of Tanks. Где танк? Нет танка. Замаскировать танк – нетривиальная задача. Во-первых, он большой. Во-вторых, в нем слишком много прямых линий, которые в природе почти не встречаются. На танки Первой мировой войны камуфляж наносили скорее интуитивно, нежели по науке, так что эффективность его была под вопросом. Например, была популярна полосатая камуфляжная расцветка. Она применялась разными армиями и в межвоенный период, и даже в начале Второй мировой. Но чередование темных и светлых полос было все-таки слишком правильным и симметричным. Поэтому мало-помалу танкисты от него отказались. Советский легкий танк Т-26 модификации 1939 года
в полосатой камуфляжной расцветке. Военные поняли, что камуфляжная раскраска должна быть как можно менее симметричной и при этом соответствовать цветовой гамме той местности, в которой предстоит воевать танкам. При нанесении рисунка не следовало также делать его излишне детализованным. К примеру, рисовать на броне деревья и кустарники. Конечно, если танковая часть должна вначале воевать в лесистой местности, это выглядит разумным. Но танк буквально в том же бою может оказаться едва ли не в чистом поле. И тут эффективный внешний камуфляж может сыграть плохую роль. Французский тяжелый танк Б1 БИС в оригинальном растительном камуфляже. В конечном счете, едва ли не самой оптимальной для танка признали цветовую схему на основе асимметричных пятен 2-3 цветов. В Красной армии ее называли оскольчатой, но сам паттерн использовался и используется многими странами вплоть до наших дней. Подбор цветов зависел от местности, в которой танку предстояло сражаться. Главное требование – краски не должны бросаться в глаза на ее фоне. Важно было не просто нанести цвета, а сделать это по науке. В противном случае камуфляж будет бесполезен. Для облегчения жизни танкистам, которые могли и не иметь художественного чутья, разрабатывались достаточно подробные инструкции. Вот, к примеру, советы по окраске танка из красноармейской методички конца 30-х годов 20 века. Пятна камуфляжа должны быть разными по размерам и извилистыми. Если пятно удлиненное, то его нельзя располагать параллельно контуру объекта, который маскируется данным пятном. Запрещено располагать рядом одноцветные и похожие по размеру пятна. В разные цвета должны быть раскрашены все плоские поверхности танка: борта, ствол и маска орудия, плоские поверхности катков и так далее. Если цветовое пятно захватывает угол, то нельзя, чтобы его вершина оказывалась в центре. Если угол состоит из нескольких плоскостей, то его следует раскрашивать в как можно более темные цвета. Напротив, те поверхности, которые обычно находятся в тени, следует делать более светлыми. Пятно не должно заканчиваться на стыке двух граней. Это может дать демаскирующую прямую линию. Его нужно обязательно продолжать на соседней грани. Советский средний танк Т-34 в оскольчатом трехцветном камуфляже. Большие пятна хорошо работают на средних дистанциях. На дальних и ближних расстояниях их эффективность уменьшается. Немцы, чтобы уменьшить заметность танка вблизи, разбавляли крупный пятнистый узор мелкими рисками других цветов, так что боевые машины получались в крапинку. Немецкий средний танк Panzer в крапчатом трехцветном камуфляже. В некоторых случаях танкисты разных стран обводили пятна узора более темными контурами. Эффективность этого приема неоднозначна, поскольку он подчеркивает узор, привнося в него лишнюю контрастность. Кроме того, окраска боевой машины таким методом требовала больше сил. Так или иначе, в конце Второй мировой войны подобный вариант окраски применялся реже, чем в начале. Американский средний танк М3 в британской версии Грант. В годы Второй мировой на основе базовых принципов построения камуфляжа выросло огромное количество рисунков. Даже в армии одного государства одновременно могли использоваться как схемы, прописанные в инструкциях, так и узоры, придуманные отдельными воинскими частями. После войны все это разнообразие стало предметом изучения и базой для новых, более эффективных паттернов. Что осталось неизменным, так это общий принцип. Относительная простота и примерное соответствие местности и времени года, в которых сражается танк. Источник – сайт World of Tanks. Ссылку смотрите в описании видео. Подписывайтесь на канал LT Denis Facts, ставьте лайки, пишите комментарии и делитесь с друзьями. Пока! До новых встреч!